Так, ребят, следующим комплектом в работу зашли 16 диски. Диски полностью отпесочены, поубирали повреждения, подготовили к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку. Основной цвет будем красить американский графит, мокрый асфальт. Финально потом диски скроем порошковым лаком. Так, ребят, прошел у нас цикл печи, 16 диски выехали. По черной грунтовой подложке, сейчас идет процесс нанесения основного цвета. После очередного цикла печи диски скроем порошковым лаком. Прошел цикл печи, диски у нас выехали под основным цветом. Сейчас идет процесс нанесения порошкового лака. В конце видео покажу готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат комплекта 16 ремонтных дисков. В основном цвете американский графит, мокрый асфальт. Такой результат, все получилось хорошо. Подписываемся на наш канал.